На конкурс дети читают стихи о войне. Гвозди Фигур, 13 лет, город Красногорск. Шубин, полмига. Нет, не до седин, не до славы. Я век свой хотел бы продлить. Мне б только до той вон канавы полмига, полшага прожить. Прижаться к земле и в лазури июльского ясного дня увидеть оскалом мазуры и острые вспышки огня. Мне б только вот эту гранату всадить ее, всыпать как надо в четырежды проклятый дзот, чтоб стало в нем тихо и пусто, чтоб пылью осела на земле. Пожить бы мне эти полмига, а так я 100 лет пожил.